взгляд, очень важно обратить внимание на то, что Украина на сегодняшний день является объектом внешнеполитической деятельности. То есть ее пинают как мячик и, в принципе, особо мнения не спрашивают. Если вы помните, Сорос не так давно прилетал, и он даже в своем интервью об этом прямо такими же словами сказал. Он сказал, что Украина – это объект и не является даже субъектом. Поэтому для нас очень важно, каким образом внешняя среда, то есть страны первого уровня, какие у них тренды с точки зрения развития Украины в их игре. Поэтому проанализировав, я не знаю, видно вам на экране или это только. Плохо видно, да? Ну, давай сейчас две секундочки, сейчас мы сделаем, да. Итак, я немножко быстро да, пока Наталья увеличивает. Украина, конечно, находясь в центре Европы, является для всех участников рынка обращения с отходами очень интересным объектом, как я уже об этом говорил. И в данном смысле очень важно смотреть на то, как рассматривают Украину Соединенные Штаты, развитые страны Европы, Латинской Америки, то есть первый уровень стран, второй уровень стран и те страны, которые нас непосредственно окружают. Поэтому на сегодняшний день мы можем сказать, что очень сильно теряют авторитет и эффективные традиционные структуры, прежде всего Совета Безопасности ООН. То есть они уже так не влияют, как влияли раньше, на нашу сферу обращения с отходами. И там всякие разные организации, как Совет Европы, Всемирная торговая организация, Международный валютный фонд. Вследствие этого происходит развал системы контроля над вооружениями. Следующий. Так, сейчас здесь небольшие а, не Получается, получается, да? получается, получается, сейчас небольшие правки буквально. Вот так вот. Я думаю, что так Упс. будет видно. Есть, да? На сегодняшний день вот, первый очень важный тренд внутренней среды это тенденции, помимо того, что есть тенденции вокруг Украины, тенденции внутри политически. Это не зрелость и не самостоятельность украинской политической элиты. При этом я бы хотел, чтобы вы тоже высказывались, если у вас есть свое мнение на эту тему, потому что в принципе то, что я нарисовал, оно очень характерно отражается в тех пунктах, которые вы сейчас видите на экране. Незрелость нашей политической элиты, она приводит к тому, что вопросы обращения с отходами находятся в очень, в очень дальнем приоритете для существующей законодательной и исполнительной властей. Как я уже говорил, не надо меня пинать, бросать в меня кирпичи. Да? Это всего лишь мое субъективное мнение, оно может не совпадать с вашим, это совершенно нормально. Поэтому мы здесь все и собрались, чтобы услышать друг друга и эти мнения отшлифовать, чтобы каждый присутствующий был с этими мнениями согласен.